Но я не вижу ваших гостей. О, они сейчас появятся. Сообразим троих, а? Грешно смеяться над больными людьми. Джентльмены, единственное, что нас может спасти, это активные действия. Да, активные действия. Спорт. Спорт. Джордж, что это такое? Это пудинг. Спорт или путешествие. Что вы предлагаете? Я предлагаю отыскать какой-нибудь уединенный, забытый уголок. Вдали от суетного света какую-нибудь заброшенную бухту. Какое-нибудь орлиное гнездо на скале времени, куда едва-едва доносится гул и прибой XIX века. Романтично, но смертельная тоска. Представляю себе это захолустье, где надо будет ложиться спать 8 часов. Там, наверное, нет спортивного листка. Я не говорю, что за табаком. Придется бегать миль 10. Нет, это... Да нет. Дымный город, и да здравствует природа. Итак, в путь. Кавказ – это всесоюзный что? Здравница. Нет. Кавказ – это всесоюзный и кузница, и здравница, и житница. $1800.
А то там такие камни на подъеме.
за весенним ливнем раньше придет рассвет, и для двоих счастливых много-много лет будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь.